Вітаю глядачів телеканалу Твій Плюс в ефірі. Програма діалоги. Сьогодні тема нашої розмови не залишить байдужим жодного із нас, адже будемо говорити про дітей. А саме учасників дитячої кулінарної школи Маленькі кухарі. Щоднями стартувала у Херсоні. У нас в гостях організатори цього проєкту – чарівна жінка, мама, голова жюрі конкурсу Еліко Маркелія та справжній друг кожного із учасника, наставник, меценат проєкту, депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков. Русланівна, Юрій Геннадійович, я вітаю вас. Перше запитання до вас, Оліко. Наскільки відомо, ідея започаткувати цей телепроект з'явилася саме у вас? Расскажите, будь ласка, как? Когда мой ребенок пошел в первый класс, я посмотрела, насколько дружный у нас образовался класс. И попробовала вместе с ними готовить. И вы знаете, у нас начало получаться. Мы готовили 2000 пасочек и отправляли ребятам на линию фронта. Все с детьми в первый класс. У нас же есть еще и кадры, кстати, вы нас снимали тогда. Вот. И потом мы с этими детками начали, как приготовили 200-килограммовый торт на день города Херсона. Это они уже были были во втором классе. Этот торт мы продавали на площади и заработали денег, купили ребятам тоже нуждающиеся вещи в армию отправили. И тогда я увидела, насколько заинтересованы дети именно кулинарией. И тут третий Черноморско-Балтийский форум. И на этом форуме как раз подписали, заложили фундамент этому проекту между консульством Грузии и Херсонским мэрийским головой города Херсона. И тогда мы решили все будем Дальше идти. И вот так вот он организовался. Естественно, вы знаете, в единстве наша сила. И если бы весь наш Херсон, если бы мы не объединились, бы проекта из жизни не было бы. Большое хочу сказать спасибо Юрию Геннадьевичу Рожкову, который сразу же, мгновенно же откликнулся за этот проект. Естественно, Миколаенко Владимир Васильевичу, естественно, Линецкий Михаил, также же самое Добродия Херсон, они все с огромным удовольствием откликнулись. И самое такое, которое я хочу отметить, чувство души это армейское ателье Светлана Камлук ее сотрудники вы знаете за пару дней они пошили форму детям и это было совершенно бескоштовно и когда они шили эту форму я просто смотрела на взгляд этих сотрудниц и я тогда поняла нашему проекту жить ну а далее, вы ходили по школам, говорили, что есть такой проект, давайте будем разом. Мы предложили управлению образования этот проект. Естественно, они все восприняли его очень хорошо. Помогали все, помогали всем городам, как можно было. И город, и школы, и директора школ, за что я хочу огромное сказать спасибо всем. Потому что, опять-таки повторюсь, в единстве наша сила. И я думаю, что нашему проекту есть будущее. Пане Юрію, я знаю, що це не перший такий конкурс, дитячий, який ви підтримуєте. Зокрема, коли почули про створення маленьких кухарів, яке було ось ваше відчуття, вирішили відразу, що буду допомагати. Ну, ми з ліково вже працюємо дуже давно, і я думаю, ні один проєкт дитячий, да, не проводить да. без нашого участі. І я бачу, просто, наскільки ця жінка горить роботою і наскільки вона горить дітьми. Е, вона постійно організовує конкурси і в дитячих домах, і з домами інвалідів. И вижу, что дети, знаете, как вот э, маленькие дети всегда чувствуют, чувствуют так. доброе сердце. И я вижу, насколько с ней э, дети очень хорошо, у них есть контакт, и я всегда ну, хочу в этом участвовать, в этом помогать. И, конечно же, этот проект ⁇ Маленький кухари ⁇ он не мог остаться в стороне. Почему? Потому что... Тут не только проект украинский, это грузинско-украинский проект, да? Как я легко сказала на форуме на Балтийском, когда приезжали сюда и послы Грузии, тоже была достигнута договоренность, что мы должны провести это совместно. А вы, как знаете, все наши граждане, я думаю, что судьба Украины и Грузии очень похожа, да? У нас те же проблемы, мы также проходим через одни и те же препятствия, которые перед нами ставит судьба. И, конечно же, я не хотел стоять в стороне, и одна из задач, как вот Господь говорит, что во всех книгах написано, что Господь дал кому-то пять талантов, кому-то три, да, но один Он дал обязательно. Один дал обязательно любому человеку, и наша задача взрослых, чтобы мы открыли талант в наших детях. И на последнем конкурсе, вот, который у нас был, он у нас проходил три дня. И вы знаете, мы жили с этими детьми, и мы видели их реакцию не в течение одного часа, а в течение, например, там вот трех дней. И, во-первых, что было? Открывались э, их таланты как поваров, да? Угу. Потом открывались их таланты, как они думают, как они могут рассказать о своем произведении, которое они сделали. Я был удивлен. Дети приходили с стихами, рассказывали о своем блюде. Вот и понимаете, и когда они проигрывали, они понимали, что в этой жизни, наверное, надо бороться, что не просто ты что-то сделал, накрышил салат и ты поучаствовал и выиграл и было и многим было очень обидно, что они проиграли, что да. они не доработали, потом они плакали, мы целиком, э, старались их да. успокаивать и вот э, или легко собираем, мы, мы, мы сейчас вместе везем ребят, военные нам помогли, да, сейчас тоже вот на праздник, в субботу, И легко, может, больше об этом скажет, будут дети выезжать в лес для, для того, чтобы все участники, которые участвовали в этом проекте, объединились еще раз, Или легко, возможно, даст какие-то мастер-классы по всем грузинским блюдам, для, для, для того, чтобы дети подготовились к следующим соревнованиям, чтобы они, они не были ранены тем, что они проиграли. И, конечно же, вот этот вот, я думаю, вот этот вот случай, то, что дети могут проиграть, они поняли, что в этой жизни нужно бороться. С самого начала для того, чтобы был успех. Вот так, Элико Станиславович. если можно, будь ласка, детали конкурса нагадайте. Сколько было участников и какие были условия? 192 человека приняло участие в нашем конкурсе. Условия были именно представить, сказать, что это за блюдо, почему именно такое блюдо, и презентация своего блюда, ну и вкусовые качества. Но вы знаете, я была поражена первую ночь, я вам скажу честно, мы трое судей собрались, мы плакали. Плакали от того, что дети рассказывали какие-то истории, и мне очень сильно понравилась история одного мальчика, который рассказывал про потонувшийся корабль, и про двух ангелов-хранителей, которые рядом с ним находятся. Но презентабельности не было. Ну, так нарисовал, мы не поняли сразу, что это, И, но он сказал, что это корабль, который потонул, а это два ангела-хранителя, которые, говорит, его поднимают. Да, И да. вот какая глубина души, может, какая-то боль у него в этой душе была, да? Вы знаете, мне было очень приятно слушать каждого из них, э, что они говорят о своих блюдах. А одна подкорила нас вообще. Ну, говорит, это, говорит, царица Тамара, как вы. Просто было как огурцы, помидоры набросанные, да? Это было супер, это было великолепно, это было вообще замечательно, эмоции в море. Ну, мы выбирали, конечно, лучшие из лучших. Поразила работа девочки, которая изобразила дельфина. дельфина в море. Как она могла из таких вот, я ей дала по половинке всего, и из этого она это изобразила. Я, я была поражена, особенно меня поразил третий день конкурса. Третий день конкурса у нас были шедевры, просто шедевры. И было очень тяжело их выбирать, и на второй день тоже вот очень тяжело было выбирать. Ну, вот такой вот выбор. Дети плакали, я, они меня все окружили и просили, возьмите нас с собой, возьмите куда-нибудь. Но вы знаете, я хочу им пообещать, что я никого из них не оставлю, кто проиграл, кто выиграл кто по течению нашего конкурса будет выпадать, естественно, это же игра такая, да, кто-то проиграет, кто-то выиграет, но с детками мы будем обязательно держать связь. Мы будем встречаться на разных мероприятиях, мы планируем новогодний бал сделать, мы планируем очень много интересного, и я обещаю каждому из детей, который участвовал у нас на конкурсе, я буду с ними держать связь обязательно. Вы сгадали про стравы участников, наши телеглядачи зараз на нагоду подивитися их на экране фотокартки. про кулинарию, то я не могу вас не запытать про ваши кулинарные издебности. Юрий Геннадьевич, любимая страва ваша яка? Ну, знаете, люблю готовить пельмени. Люблю, да, так как рыбак, люблю жарить рыбу. Потом мы как бы жарим рыбу, э, готовим уху, и кулинария для меня, ну, всегда, когда мы, к примеру, едем куда-то за рубеж, какая-то компания, либо там, когда у нас были соревнования, то мне всегда все доверяют выбирать печенности, торты. Мне достаточно посмотреть на торт в разрезе, я понимаю, насколько какие там ингредиенты содержатся, насколько его вкусовые качества. И хотел бы еще, конечно, добавить к тому, что, знаете, в советское время было как-то больше мест, куда дети могли пойти открыть свои таланты. Были кружки всевозможные, а сейчас, к сожалению, все это перешло в какую-то коммерческую плоскость, да, и для того, чтобы детям с поселков, либо там все, либо малоимущие, ага. они сегодня не могут пойти на какие-то кружки, потому что за все это нужно оплачивать. И благодаря вот этим проектам, которые сегодня проходят, мы, э, наша цель подтянуть детей. Вот мы, у нас дети были и из Зеленовки, там, и приглашали солнечного, с Богдановки, да. с Петровки, с Молодежного, с разных поселков, которые... Ну, мы хотели подтянуть сюда не, не только городские школы, а именно с поселка, для того, чтобы показать детям, для того, чтобы школы разные пообщались. И вы знаете, у меня ну, такой вот есть индикатор, если во время прослушивания песни, либо танца, либо еще что-то, вот человека мурашки на теле, да, так вот у меня были действительно мурашки, когда вышли украинские дети в вышиванках украинских. И они пели грузинскую песню так, на да, грузинском так. языке. Конечно, это был высший пилотаж, и я думаю, что нашим коллегам, которые находятся в Грузии, мы передаем эти э, видеоматериалы, музыкальные материалы туда. Я думаю, будет им очень приятно. Я надеюсь, что они в своих грузинских одеждах также будут петь украинские песни. Я добавлю, если можно, именно мы не ожидали и это огромная благодарность именно коллективу школы 48 и директору, да, да, и директору школы 48 Киртсхалии Елене петроне за то, что они приготовили такой сюрприз. Когда зазвучала мелодия этой песни, у нас у жюри сразу пошли слезы. Слезы какой-то радости, слезы какой-то... Я не могла передать этих эмоций. И даже наш судья Бакур говорит, нет, мы идем потанцуем. Я говорю, я ж не умею. Он говорит, все равно идем танцуем. И мы даже станцевали под эту песню. Настолько это было приятно. И как-то мы оказали... Мы почувствовали, что мы в данный момент находимся... В таком райском уголке, в таком месте, где ты заряжаешься энергией. И вот работать начали мы совсем другим энтузиазмом. Совсем все было по-другому. Повернемся так до умов конкурсу Из майже 200 участников, сколько прошло у наступный тур? 20 человек должно было по закону у нас пойти. Но, да, но настолько были работы великолепные, просто мы не могли выбрать из них, что этот хуже, этот лучше. И мы сделали исключение. Каждый из жюри взял себе по 4 человека. И у нас получилось 28 человек, которые прошли. Но я думаю, что они уже на протяжении даже вот этих обучений, если не будут себя проявлять так, как положено, тогда они будут уже выбивать с этой игры. И за какой приз идёт борьба? О, приз у нас будет, естественно поездка в Грузию, и победит один человек. У нас планируется, чтобы будет три победителя. Два победителя это будет иметь приз зрительских симпатий, и также приз наших благодетелей, которые нам помогают. Вот. А один приз это будет поездка в Грузию, ознакомление с историей Грузии, ознакомление с культурой и готовкой грузинских блюд. Вот так. Пане Юрию, улюбленца все ж таки маете на шоу? Вы знаете, Тяжело было выбрать кого-то одного, обнимал и поздравлял всех. Почему? Потому что, ну, действительно, когда ребята вырезают из огурцов герб Украины, другие, там, как Элико говорит, дельфинов из бананов, ну тяжело отдать кому-то одному предпочтение, и все ребята действительно молодцы, как и легко говорит, что тяжело даже было выбрать 20 человек, поэтому выбрали 28. Поэтому, да, у, Любника, у я, я, думаю, таких наших, вот, кого мы можем действительно выделить, пока еще нет, я думаю, наш конкурс дальше продолжается, и может быть потом в дальнейшем действительно кто-то проявит свои такие большие качества, напорство, креативность для того, чтобы как мы говорим, зритель, э, зритель, зрительских симпатий, либо от наших спонсоров, люди, чтобы дед, детки получили свои призы. Так. Я добавлю то, что мне очень сильно понравилось, как изъявилось желание 37-й садик, пятилетки. Пятилетки такие шедевры делали, а потом, когда они нам представили свои блюда и начали э, петь под аккомпанемент матери, да, наверное, своей была, я, я, растерялась. Я думаю, господи, на каком же я шоу? Я не могу, я не могу отпустить этих детей. Но они были слишком маленькие. Так что я хочу сказать отдельное вам спасибо, деточки. Мы також для вас приготовили сюрприз. Мы анонсували, что вы будете в нас в гостях. Тому запросили участников, всех 28 человек. И можете подивитися на экран, почути, что они говорят про шоу, и какие Мають емоції. Найбільше враження, що все-таки це дуже цікаво і це супер. Моє враження від конкурсу Маленькі когрі приємне. Це весело, це круто, це море емоцій. Мені більше сподобалось, коли я готував. Це Ну, було приємно, тому що е, ти хочеш спробувати, як це участвувати в конкурсі. Було чуть, -чуть е, страшно, тому що я міг би не не пройти в состав е, маленьких кухарів, і я дуже переживав. Дякуємо усім Наскільки мені відомо, ви багато років співпрацюєте із вихованцями Црюпинського будинку інтернату. Як взагалі виникло знайомство і чи підтримуєте ось ці зв'язки? Ой, мы уже, наверное, с Юрием Геннадьевичем давно вместе с этим, помогаем этим детям. Это детки, как я им говорю, это наши воспитанники. Вы знаете, я горжусь с каждым ребенком, который вышел с тюрупинского детского дома, кому мы помогли с жильем, кому мы помогли с работой, да. Но наблюдая за этими детками, они достигают таких вершин, они нас учат. Наоборот, жить и бороться, и не сдаваться. Я всегда беру с них пример. Очень сильно горжусь Витей Булочкой нашей. Очень горжусь Виталиком Пронько. Это моя гордость. Это дети, за которых не стыдно. Дети, которые добиваются своей жизни, своих целей. И, наверное, там детки, они на жизнь смотрят по-другому. Они другие. И у них есть чему, да, поучиться. Вот очень много интересного, да, которое мы, мы познаем. Да, и мы стараемся для того, чтобы дети действительно видели, что... Их ограничения, это, это ничего, не такие же люди, как все. И мы решили, вот, когда при, был у нас здесь цирк, да, и Кобзов, да. и мы собрали деток э, с этого детского дома и привезли, чтобы показать, что их воспитанник, их коллега, или как сказать, да, их однокашник да. Э, добился таких результатов, чтобы они тоже не стояли в стороне, одержались а за жизнь, боролись, а мы всячески будем им помогать для того, чтобы у них не было такой ширмы перед глазами. Они такие же люди, и мы должны им помогать. И действительно этому ребенку надо найти применение, надо открыть его возможности, таланты, какие у него есть, и помочь ему двигаться в этом направлении. Ну, дійсно, у Херсоні дуже багато талановитих хлопців та дівчат. Можливо, знаєте, на нашому телеканалі вже три роки поспіль йде телевізійний проект Таврійська зірка, де діти записують відеокліпи, також виступають для військових. І ось можливо щось спільне зробимо. Ваші діти будуть готувати, наші будуть співати Обов'язково чому ви вважаєте? ні. Ну знаєте, проекти любить хороші. Да? Надо, конічно ж дійсно я ясмотрю, що жінки у нас як мами. Да, они больше пронизываются вот эта вот проблема детей, э, проблема того, что ребенку сегодня некуда пойти. И вы, как женщины, конечно же, пожалуйста, наших мужчин подстегивайте. Мы Добавляем. будем стараться физически, материально поддерживать эти проекты. А вы давайте нам предложение, конечно же, нужно объединяться. Почему? Потому что действительно сегодня большой шум не только по всей Херсонской области, а по всей Украине, что впервые. В Украине, в Херсоне проводится такой конкурс маленьких кухари». И уже другие областя нам там звонят, спрашивают, а как, что у вас, как нам организовать подобный проект, поделитесь своим опытом. Поэтому, я думаю, также мы должны, может быть, привлекать какие-то конкурсы, которые сегодня проводятся во Львове, в Черновцах, внедрять здесь, обмениться опытом и организовываться вместе, я думаю, потому что, ну, и батьку гуртом легче быть. Да? Поэтому мы должны вместе, я думаю, каждый по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, и мы сможем в нашей Херсонщине сделать какой-то культурный центр. Почему? Потому что в этом году видите, насколько у нас увеличился поток отдыхающих. Ага. Да? Даже Одесса немножко э, имеет на нас такой не, не, небольшой зуб в том, что мы перетянули их клиентов к нам в область. Ну, а каждый... Человек, который приехал отдохнуть к нам, он, соответственно, оставил в бюджете какие-то деньги. Потому что купил огурцы, купил помидоры, поддержал наших фермеров. И я думаю, нам надо всем организовываться вокруг этого проекта. Что Херсонщина – это юг Украины, это житница, да, центр, как бы, вот, южный регион нашей Украины. Поэтому мы должны все прилагать усилия со всех сторон. Э, с проведения, от, от начала проведения форумов и заканчивая такими проектами, как… Маленький кухарик. Дякую вам за размову. Будь ласка, ваши Я хочу пожелать вам, детки, побед и только побед. Любой, преодолеется любая преграда, если есть любовь. Вот идите ко всему своему делу с вашей любовью и уверенностью. Тогда мы победим все. Также хотел обратиться к родителям, чтобы родители не стояли в стороне и понимали, и помогали. Вашим детям открывать таланты. Потому что без вашей помощи они не смогут так крепко стать на ноги, как они могли бы. Поэтому, конечно же, показывайте им, что вы умеете на кухнях, это конкретно к этому проекту. Помогайте им. Вот у нас сейчас будет, будут проходить мастер-классы. И я думаю, этот конкурс у нас будет традиционно проводиться, возможно, каждый да. год. Поэтому, пожалуйста, учитесь, выдавайте какие-то креативные идеи, необычные, и у вас все будет хорошо. Потому что все равно... Головне – це участие. І з кожним шагом, з кожним конкурсом, я думаю, ви будете становитися умніше, професіональні і мудрі. Дякую вам. Дякую. З вами була програма Діалоги. До наступних зустрічей в ефірі.